кстати сколько будет 90 процентов от 90 90 процентов от 90 угу. Ну, не можно нельзя взять 90 от 90 типа для 90 просто от числа или от 90 процентов 90 процентов сколько будет 90 от 90 9 9 9 факториаля можешь горизонтально Здравствуйте. Здравствуйте. Вы откуда? Я с России. Написано же снизу. Вы читать не умеете. Нет, написано Израиль. Израиль? Ну. Серьезно? Ну так. Да, ты авив Не может быть такого, что ты авив написано. Вот чат-рулет. Ну, не матерись, я тебя прошу. Извините, пожалуйста. Я же тебя прошу, не матерись. Ну, Извините. я же вижу, вот. Во. Израиль, телябив, про, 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 прокси. Вот, что тут. Я да-да, что-то. А там какие-то английские мои буквы. Невероятно, да. какое-то ну, получается. Ну, ну, что там в Израиле вы думаете о событиях между Украиной и Россией? В Израиле я в России. А, тут я в России. Ну, а... а я не знаю, почему Израиль показывает. Странная какая-то ситуация. Ну я откуда знаю? Ты молодой, не знаешь, а меня спрашивает. А, ну я же не вижу, типа, если бы я видел бы. Ну, возможно, какой-нибудь прокси, типа, работает. И VPN, черт возможно, его работает. Знаете, Я вот это... Сейчас я вот это смотрю, вот эти кибернетики, интернет. У нас давно, в советские времена, телефон на дисковый, палец задвинул, потом тяжело выбрать, если толк, Покрутил, девятка, семь, восемь, тридцать шесть, все. Ну, видите, а я бы не смог бы с тем телефоном пользоваться. Каждому времени свое технологии. А вот калькуляторы сейчас пошли какие-то. Поставили машинку, она может даже умножить. А сколько, кстати, сколько будет 90% от 90? 90% от 90? Угу. Ну, не можно, нельзя взять 90% от 90. Типа взять 90 просто от числа или от 90% процентов 90%? Нет, сколько будет 90% от 90? 9 9 и 9, 9 факториале. Может, горизонтально. Ну, 9, запятая 9 факториале. Факториал это скобочка, когда много раз повторяются, зная числа после запятой. Это называется. Видно, факториал. ты математик, да? Да, я инженер-проектировщик и айтишник. Айтишник, инженер-проектировщик. Да. Боже, мне повезло. Айти. Слушай, один вопрос. А сколько будет 90% от 90 яблок? А 90 яблок? Ну, 9. Наверное, мы будем округлять в Да, да Давай я иначе тебя спрошу. Вот смотри, у меня 90 яблок. Да. А мне надо соседки у меня соседка, угу. Маша, угу. мне надо ей отдать 90%. Сколько я должен ей отдать яблок? Ну, если по совести, то можно округлить до 10. Нет, а давай, не по, экономить... давай по совести. Но по по совести тогда 10, тогда 10. А если по правильному? А если по правильному, тогда 9. Значит, ей 10 яблок я должен отдать. 9. 9. Да. А как ты вышел, что 9? Ну, потому что мы округляем до 9. А если не округлим, то будет 10, да? Наоборот, если округлим, то 10, если по совести мы возьмем, ага. грубо говоря. А если нет, то 9. То 9. Понял, да. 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 Ты это инженер? Ну да, что? А где заканчивал? В смысле? Какой? Я еще не закончил, я еще учусь. Ты, какой курс? Четвертый. А -а -а. Выпускной. Кем будешь? Инженер-проектировщик. Что проектировать будешь? Технологический комплекс. Боже мой, да, такие специалисты. Слушай, откуда пи берет? Что? Число пи откуда берет? В смысле, откуда берется? Но это константа. Константа. А откуда оно все-таки берет? Ну, я не знаю. <с> Честно. Не знаешь, да? Проектировщик. Инженер. Так, а, а при чем тут число π и проектировка? Нету, да? Помню. Нет, а при чем тут проектировка и, а? и число π? Понятно, я понял. Слушай, ну ты, ты чертежи-то рисуешь, да? Ну конечно, только а, сейчас да. они и чертятся в, да, в автокаде, они а виртуальные. А чему равняется квадрат гипотенузы? В сумме квадратов катета. О, вот это ты правильно сказал, даже не ожидал, молодец, учи математику, давай мне некогда, слава Украине. Я рад, что такие инженера растут, проверь 90% от 90%. А откуда... 90... Здравствуйте. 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 Вы откуда, вы откуда, откуда, России, вы откуда? Откуда? С России. С России мы. Откуда? Откуда? С России. Россия. А большая. Россия большая. Россия большая. А? Россия большая. Кры... Откуда, точнее? Крым ваш. Крым. Крым, да. А Крым это Украина или Россия? Или Россия. Россия. Россия да. Слушайте, а вот скажите. Скажите. А, вот я вам попрошу а, следующий задам, но я хотел, чтобы вы помыслили. А вот когда Гитлер захватил Крым, он был немецкий или советский? Советский. Не знаю, российский. А, ну вот как это? вы думаете, вот, вот Гитлер вошел на территорию Крыма, идет а война, он, он как... на то время был, был... Крым-Германии Крым, Крым, Германии. или Советским Союзом? Советским Союзом. В, в России вроде как. Да. Да. Сколько вы... Сколько вы... Клясу, закон. Клясу, Восемь. Тогда простите. Тогда простите. Вы все простите. время в школу ходили или, или пропускали? Пропускали. Это замет. Это замен. Именно на уроке истории. У меня была пневмония. А сейчас? А сейчас? Шизофрения. Что мне не сомневаться. Я сразу что-то что что понял. Что Это... Конечно, в солнцезащитных очках сидит человек ночью, конечно, с головой не лады. Кто в очках? Я. Я. В очках? В очках. Ну, а что по вашему у меня желтуха? Конечно, я в очках. Я в укуля. Я в укуля. А я в очках. А что, такое очко? а что такое очко? Это то, что вот на чем вы сидите. Я не, а понял. не понял. На чем ты сидишь? Давай дальше у нас гад. Здравствуйте. Вы откуда? Краснодар. А, Краснодар. А ви звідки? А я Україна, Івано-Франківська область. О, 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 А місце? і, що? А місце? Я ж кажу, Івано-Франківська область, районний центр Петренкевича, село Белелуя. О, ну там не був. Не був? Ні. А чого? Ну, спрошу, не довелось, судьба не заблосла. А, судьба не забрасила, понял? На який прямо спел будет? А, війна между Україною и Росією. Коли почалось? що? Коли почалось? 20 лютого 2014 року. 20. Ага. И що, стріляли, добре стріляли, как-то політали? що шо? -шо? Добре стріляли 20 лютого 14 року. А ти що не знаєш, так? Ні, я не чув. Ану набери медаль за возвращання Криму. Буде чути. Там написано прямо на медалі. Документі. І що там каже? Так ж ти ж якраз побачиш, що 20 лютого 2014 року Російська Федерація напала на Україну. Так, да, забрала Крим, анексувала. Но ну, так якраз тоді и напав. А ты что не знав? Та, чув, да? Чув, а чей Кремль? Україна чи Росія? Український звий. Тоді добре, ти в мене в прямому пірі, я пішов дальше. Бо ми а? Шануймося, бо ми того варті. Шануємося, бо ми того Смерть Кацапа. Поехали далі. Ще мені деду так казав. Давай.